Приветствую всех любителей кринж ТикТока. Сегодня познаем боль. Поехали. 160-й выпуск называется «Элементарная математика». Мне страшно. Мне уже страшно. Не знаю, что там будет. Ну, в подъезде. ТикТок в подъезде. Потом она сядет на эту морковку. Ладно. Блять, что вообще происходит просто? Да не мороси, малая, завтра получка, новый день купим. Блять, это правда кто-то считает смешным, забавным? Тогда у меня плохие новости. В чем вот смысл? Вот сначала говновидео про тост, нихуя, где ничего не понятно и зачем это снимается. Сейчас вот это, где чел просто нагибается. Садится, ну правда. Ну лучше баклажку бы поднесли туда или какую-нибудь, не знаю, Нести вот с таким горлышком. Нормально. Почему вот все вот подобные ей не перемерзли нахуй в снегах и не заболели циститом? Когда вот любят снимать без одежды в такое время года. Ешь растишку и данон, пися будет как бетон. Я знаю, как ракетного. Ладно, еще первая часть, но вот про когда он начал петь про ракету, это вообще это максимум кринжа был. Просто рядом с чьим-то геликом стал, снял ТикТок нормально. Надеюсь, опять же, владелец гелика подойдет и пизды ему вломит. Че стоишь машины, блядь? Вот так. Я, конечно, не художник. Бля, одно и то же, просто одно и то же. Как правильно подкатывать к Риду? Ну, Вика. Это вот единственный раз, когда мне реально жалко Егора Кринжа. Это вот в этом случае. Ой-ой-ой, аудитория Моргенштерна в здании. Оба, флексит как. И ковер на стене. Ой, блядь, еще один ламбадер. Бронежилет Off-White. Да, оригинал 100%. Бля, какая хуйня просто. Я не знаю, зачем это снимается и выкладывается. Ну зачем? Перекус музыканта, артиста или просто самого стильного человека. Чек. Сухарики, Блядь, что это за животное, нахуй? фета, кола. Отсижу за чужие дела. Опер все расписал как с куста. Он повесит на грудь. Охуеть. И вот эти люди сидят в тюрьмах. Я алгебру не люблю, но Да по ней видно, что не любит алгебру. Валентина сказала, что минус на минус плюс. Элементарная математика. Элементарная математика. Да. Хуй ментам, привет ментам! А чё у него с прической? У него одна сторона вообще облысела, а на другой чуть осталось волос. Он как этот, Тарас Бульба. Да, блять, ну а кто вы еще? Конечно, провинция. Самогон, ну, я не знаю, это люди из глубинки чек. Халявный кофе для тиктокеров. Приходи, как зашли со входа налево, халява налево. Да что происходит, нахуй? Распродажа Алиэкспресс 700 рублей, понятно. А что там какие-то тряпки просто валяются? Зашли, халява слева. Ну, с другой стороны, реально, что там еще может лежать за 700 рублей? Какие-то тряпки просто. Я просто не понимаю, чел держит какой-то магазин и таким образом пиар-ход, типа тиктокеры, типа он молодежный такой, в теме, шарит. Приходите, тиктокеры, уху! Но он слишком стар для этого дерьма. Боже, блядь.
У них прям на ёблах написано все. Пиздец. Это все, вот это реально клиника. Ну как же без жоп? Демонстрации пятых точек. И пошлость с бананом. Ну конечно же, это же девушки. В кринж ТикТоке другого не бывает. Бля, вот этот чел... Ну там реально свист фляги уже, по-моему. Это даже не поддается сомнению. Там вот реально уже в свист фляги. Влияние ТикТока на организм, это нихуя не смешно. Блядский рот. Нет, свист фляги, по-моему, у этого чела. Да хотя у них у всех, блядь, кто за 11 минут здесь появится. Мам, там папа собирается на рыбалку. Ну, я это видел. А он один? Нет, с дядей Колей соседнего дома. С нашим дядей Колей? Не, нормальный такой. А я с кем на выходные останусь? Дяде Коле нельзя. Да, очень смешно. Угу, да. Поржал от души, смеховой пузырь лопнул. Если бы я училась в вашем классе, я бы считалась красивой? Нет. Угу. Вау. Вот это ничего себе, какое видео-то, блин. Контент, который мы заслужили. Блять, что произошло за эти секунды? Блин, почему какая-то свинья появилась? Он ее пнул, появился он, и он потом пнул себя же только в какой-то ебанистическом шаре. Это не поддается никакому анализу. Вообще, зачем я реально задаю вопросы, на которые я никогда не получу ответы? Ёбаный стыд, блядь. Нет, это пиздец. Это не кринж ТикТок. Это подборка свист фляги, блядь. 160-й выпуск. И это нихуя не смешно. Славные были времена. Времена, когда ты меня убил. На твой телефон пришло Говорят, у нее прошлогодний снюс под губой. новое голосовое сообщение. Послушай, вдруг там что-то важное. Как вы и просили, песня про бабку и снюс разными голосами. Эта бабка любит снюс. Не хочу, правда, не хочу никак на это реагировать. Транспати. Это называется Россия самая гомофобная страна в мире, где вот мужики шлют друг друга нахуй и говорят, я тебя выебу, пососи, отсоси. И, ну, и ходят, конечно же, в женских платьях. Снимают тиктоки, да. Умом Россию не понять, как говорится. Бля. Вот чел слева, это вот реально, это у меня кринжометр сейчас лопнет просто. Что, блядь, что нахуй? Колумбайн или что это? Ладно, похуй. Стало меньше пить воду. Нам посоветовали вот такой фонтанчик. Шайни сразу же начала пить из него. А еще Боже мой, что это, блядь? Это домашний анонимус? можно мочить лапки. Да хули нам тюрьма, у нас в голове туман. Мне похуй, кто лейтенант, мне похуй, кто капитан. Я пожизненный арестант. Пожизненный долбоеб. Блядь. Это реально кринжометр просто зашкаливает. Ну, у чела слева, я не понимаю, откуда у него такое самомнение о своей исключительности. Но он же и появляется почти, наверное, да даже не почти, в каждом кринж-тиктоке. Это все. Это позор, от которого не отмыться. К нам на зону привезли мальчишку, а мальчишка был лет 5. 5? Он кинулся на шаю с криком «Папа! Папа, ты с собой В подъезде. Нормально.
Мама, я в Брал Старсе Леона выбил, представляешь? Что ты тут делаешь, мелкий ублюдок? Эй, бородатый придурок, иди разберись. Что тут происходит? Этот спиногрыз тут в каком-то Стасе какого-то Леопольда избил. Я не правда. Мемы про Brawl Stars это пиздец, это все. Но если тебе больше, не знаю, лет там, 9-10, то это пиздец. Моя токсичная мать при смерти. Кристин, подай воды, мне ужасно плохо. Ой, сейчас она не даст воды. Ты готов услышать нет? Вау. Вау. Супер непредсказуемый ТикТок. Этого никто не ожидал. Ну, русская женщина, да. Ящик пива. Просто поставили камеру и ешьте. Вам что, какая печаль, как говорится? Пиздец. Миску оливье, нормально. Тут у нее лицо такое прям круглое. Оно прям круглое. Привет, сексуалка. Что? Посексим? Нет, пожалуйста, уйди. Муж должен давать своей жене месяц. Давайте 0. Опять же, я устал повторять. Никогда не стоит тратить свое время на нищенок. Все. Обусловились на этом, поставили точку. И таких вот долбоебок не слушаем. разберемся. Я считаю, что каждый мужчина должен давать своей жене хотя бы вот столько на красоту и прочие расходы. И вот это тоже не помешает. Если ты со мной согласна, ставь лайк. Любая уважающая женщина не любит цветы, потому что понимает, что это абсолютно идиотская трата денег. Вот, ну а деньги, ну где про деньги я уже сказал. А вот это, не, это шушера, нахуй, это даже не стоит воспринимать всерьез. Еще учить жизни, блядь, будет из ТикТока, нахуй. Тем более из этой подборки. Блядь, а что с ебалом у нее? Пиздец. Генетика где-то дала сбой. Физиогномика не подводит. Ой, блядь. Ну здесь тоже физиогномика не подводит. Особенно вот, да, на каблуках, в каких-то драных, не знаю в чем, и в камуфляжной футболке. О! Модница, блин, какая, огородница. Интересно, чела IQ больше, чем у табуретки? Или примерно столько же? Ой, блядь, социальное говно. Вау, какой глубокомысленный подтекст в этом. У меня башка сейчас лопнет. Просто насколько это гениальное видео. И квас она несет, или что это, пиво? Блядь, ну под эту песню это пиздец, это клиника нахуй. Он второй раз появился за сколько? За 10 минут, боже мой. Здесь этой битой ему выбьют все, что у него в голове есть. Ну там мало, правда, но все же. Когда твоя мама не вышла замуж за миллиардера, и ты понимаешь, что теперь это твоя задача. Особенно с таким лицом. Бля, какое говно, еще и под Моргенштерна. Ну, расстроить ее, наверное, стоит, что она не выйдет никогда за такого, потому что нормальный человек на нее никогда не посмотрит. А если он узнает, что она еще в подборку в это попала, то точно. Да он же весь синий, вытащите его оттуда. Ну зачем они утопили целый рулон, блядь, бумаги? Твоя мандат, как тачка, с годами падает в цене. И вот перед тобой задача. Что делать, если больше нету ни хрена? Да какой, что, блядь? Опять же, они были уже в каком-то выпуске, я помню, потому что здесь петли висят. Надеюсь, они не просто так там висят. Как собралась ты покорять мужчин? Горе, баба. Реально, горе-баба.
башка пуста, душа пуста. К 60 ты нахрен никому не нужен. Я презираю тех блядей, что променяли принцип на бабку. Я презираю тех людей, что клали на любовь, чтобы жить достаточно. Мне жаль людей, что мотивируют себя деньгами. Итог у вас один. Разочарование и голый хрен в кармане. Кто не живет идеей и не мечтает, тот не живет вообще, он проживает. На какой глубокой просто ноте закончилась эта подборка. Вау, просто. Мои аплодисменты. И вопрос, как прожженный этилом мозг этого человека смог запомнить столь длинные строки? Вау. Я хоть и не пилот, но я очень хочу в самолет и улететь отсюда. Не смотрите это, пожалуйста. На этом все. Лайк, подписка, колокол. Чао, пока. Скоро увидимся. Все увидели? Если увидели, обязательно распространите среди жильцов вашего ЖЭКа, как вы это любите.